Друзья, с вами Влад из клана, ой, из с канала Clash of Sins И сегодня мы будем играть в World of Tanks Blitz Сейчас тут почему мы на 20 входим в бой с пятыми уровнями И тут я ж могу мало что сделать ну, на всякий случай у меня уже доступны все орудия, и я катаю опыт на Т34. Беру я иногда такое орудие, иногда пулеметку. Пулемет он Г. ГМ. Патронами я не закупаюсь, мне их надолго хватает. Особенность А20, то что он быстрый. мощная, но он картонный. Оттуда будет выглядывать противник откуда-нибудь. Конечно, тут есть более другие позиции, с которых можно танковать, но у него лоб даже под 20 мм. Бронирован Г. Оба-на, оба что такое? Справа. Ничего там. Тяжелой вес. Йокорный. Т40. А, йокарный, бабай. По нам стреляют. Да, хорошо, что тут уже подъехали два тяжелых танка. ДВ2. Но у него броня такая не сильно бронированная. И много чего сделать он не сможет. Поэтому ДВХИ надо потом помогать. Ну, давай все равно рикошетная броня. А мы такие толстые, не рикошетные, картонные. КВ. Клим Варшилов, ёкарный. Ха-ха-ха, э, Черчилль пробили. Ха-ха-ха, ухахатываюсь. Кто Черчилль смог пробить? Т-40 едет к нам. Сейчас попытаемся грохнуть Т-40. Нет, не попытаемся. Не Ригашет от КВ. Фу. О, ковенант валяется. На дороге. Прикольно, кавинантер на дороге бросили. Что-то через эту щель, если бы не было вот этого танка, можно танковать. Ей -ей -ей. Не так не, ни одного мы и не убили, потому что у нас слишком слабый танк в этом бою. Пробили только два раза Т-40. И мы с другом Хадзером ДВ2. Оказывается, в окружении нужно валить. 185, нужно валить. Прячемся! Мы окружены. Коминантор приехал. Мы окружены. Да атакуйте, кого хотите, я лучше уеду от вас. Э, нет, не уеду. У нас тут слишком мало осталось. Мы все, главное, окружены профессионально. Ну, можно, конечно, пожертвовать нашим танкам. Т-40... Блин, Т-40 не стоит на захвате. Так что жертвовать нечем. Нет, теперь стоит! Ха-ха-ха, посорвали. Нет! Су-85 подъехала все наши танки уничтожены? Нет, Черчилль. Стак 3G. ДВХ. Ну, ДВХ уже все. Этот бой мы посираем. Потому что ДВХ в окружении. Стак 3G что-то тут стоит, ничего не делает. Ну, давай уже нет. Черчилль один тут. У Черчилля бронировать не так, защищен. Кирпичная башня. В принципе, для тяжелого танка кирпичная башня это нормально. Да, и, и, так Клим Ворошилов его добьет. И вот, ну это что за куча танков? И все, блин, ничто ему не подъехать к базе за меня. Ну вот, бой кончился. Ну, еще бой мы не поедем на 20. Потому что, потому что. Я сейчас катаю, конечно же, вот на это. А все накатал уже на орудие, но катаю Косарёпа-то. Так, о, о о о какое орудие, наверное, мощное. Сейчас купим немного патронов для нее. И, в принципе. Пойдем в бой. Опять пятый левел. Да что ж такое-то, а? Придется воевать по жестокому. Не знаю, сможем ли мы это сделать тут. Надеюсь, новое орудие перезаряжается, перезаряжается быстрее, а то уж очень долго перезаряжалось. Да. Башня по-прежнему медленная, не каменная, хотя на, на танк даже не походит. Будем мы подталкивать какой-нибудь не быстрый танк. О, кстати, мы в яме возродились. Ну ладно. Черчилли у нас два. У нас много тяжелых. Три тяжелых. У них всего два тяжелых. Это один Хиви. Черчилль. Все. О нет. Хадзер, говнюк. Можем, блин, ехать уже. Гусеницу звели под хазер. Хадзер. Вот, кстати, не забывайте, все отражается то, что нам повреждено здесь. Потом будет еще одна линия, когда повреждается кто-то механик-водитель, там лох какой-нибудь. это сордить? Отличная позиция у Т-49. Эх, орудие перезаряжается медленно. Его там уже, уже нет. О, у него. На ходу стак не подбить. новенькая гусеница. Косынул я. Чуток. Сейчас будем захват сбивать. Сколько танков на захвате? Эх. Ну ладно, М -м -м, у нас не получилось особого им нанести. Вернемся к А20. У него тут заполна орудий и прочего другого. Ну, и, наверное, сходим в последний бой. Попытаем удачу. Блин, не попытаем, мне кажется, удачу, потому что... Звать такое слово У моего друга, он придумал, чтобы подписывались на канал вот так. Если ты не гомосек, подпишись за 10 сек. Этого я, конечно, не буду делать, потому что вы не гомосеки. Бой И мы попытаемся в этом бою хоть одного уничтожить. Ну... Но... Едем за Ковенантером, он-то нам поможет, у него брони побольше, что на 10 хп разницы почти нет. Т-34 с первой башней, мы встретились в жестоком бою, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания. 34 я знаю, это башня то 20 И ее клинит жестоко А еще я знаю Такой прикол Что Ты моя Прячемся, нет, нет. прячемся, прячемся Надеюсь мы мягко съедем С такой скоростью Ну вот о нет, все твердо. Ну вот, попадать удачу нам, как видите, не удалось. Ну бой это победный. Даже на захват не лень вставать. Все равно у меня уже так хп мало вастенько. Т-25. Это, по-моему, прям танк. Блин, от объезжать. Придется. Что касается мифов, тут даже нельзя нести урон союзнику куда-то в другое место улетает. Возможно только нанести сплэш урон очень редко. Даже можем попробовать. И вот снаряд улетает вот Ну и всем спасибо за просмотр, с вами был Влад, не забывайте ставить лайки, подписываться на канал, всем пока!